Всем привет! Собственно, шагомер сдох. Сдох-то он, наверное, где-то месяц-другой назад. Где-то так приблизительно, потому как я заметил, что он начинает подглючивать, но сильно на него не смотрел. В общем, как видим, то есть шум есть, но ничего не считает. Если посильнее, вроде бы чуть-чуть считает, а нет, даже посильнее не считает. В общем, сейчас его будем приводить в чувство. Итак, собственно, вот здесь вот не было контакта почему-то. То ли там какой-то наклеп произошел с какой-то кусочком пластмассы, то ли фиг его знает. Ну, короче, какая-то грязь здесь была. Оно работать не хотело. Тут была пружинка такая, просто кусочек проволочки такой загнутой. Но она какая-то такая тоненькая, притоненькая, улетела куда-то, и так я ее и не нашел. В общем, пришлось сделать вот такую вот конструкцию из двух пружинок. То есть, в принципе, сейчас все работает. Ну, давайте посмотрим. Сейчас так, чтобы не отпал датчик. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот 10 штук. 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, вроде бы все пашет. Единственное, что еще хочу сделать, чтобы оно вот клацает так паскудно. Куда-то, наверное, сюда еще какую-то пружинку припаяю. Здесь тоже, чтобы оно, хоть не так клацало. Ну, сейчас попробуем. Итак, собственно, вот сюда была добавлена такая мелкая пружинка. То есть теперь датчик, когда вниз идет, он вот подпружинен немножечко. Соответственно, шума уже такого нету. И тут два кембрика, потому как после того, как датчик опускался, он, естественно, подпружинивался вверх. И тоже бился, тоже стукал. Ну, сейчас закроем крышкой, посмотрим, что у нас получилось. Итак, по нулям пробуем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. То есть, как видим, шума никакого нету, в то же время считает. Ну, в принципе, все. Всем пока. И не совсем все. Вспомнил, что там одна штучка качалась, решил разобрать, подпаять, посмотреть, что к чему. Но тут контакта мне казалось, что нету. Нету контактной площадки, то есть подпаять не получилось, просто подогнул. Ну, не суть. Суть в том, что увидел, что есть еще одна кнопочка, третья. А на корпусе только две кнопочки. Подпаял проводки, смотрю, она работает. То есть можно выставить длину шага, как я понимаю, и что-то еще. Что еще не совсем понял, но думаю, сейчас разберусь. В общем, сейчас буду делать дырку в корпусе и добавлять еще одну кнопку. Так, собственно, проделал маленькую дырочку, вставил туда маленькую кнопочку. Вот у меня оставалось от чего-то такого. Сделал дырочку вот этой вот штукой. Так, теперь специально сделал такую маленькую, чтобы под спичку, не надо каждый раз подстраивать. Вот, то есть появилась функция L и появилась функция R какая-то. Ну, не знаю, что одно, что другое. Ну, 132, без понятия, что это может быть. Что-то уже очень много. Есть подозрение, что одно, возможно, это вес, а другое длина шага, но... Потому как оно еще тут какие-то калории считает. Ну, какую-то фигню, короче говоря. Ну, не знаю, сейчас будем собирать, думать. Итак, разобрался, что к чему. Тут, правда, появился болтик. Дело в том, что когда я повесил по поясу, чуть походил, я понял, что он не работает. Когда открыл, ось была сломана. Вот это вот. Почему так, не знаю. В принципе, здесь крепление есть другое. Ну, я сюда болтика поставил, там как бы шайбочки, все как надо. Здесь чуть переработал. Тут вместо второй пружинки поставил медную проволочку, которую подогнул так, как оно должно быть. С вот этим делом, значит, да, это действительно расстояние L. R это у нас вес. Ну, или не R, фиг его знает, что это такое. Но дело в том, что это и не метр, и не килограммы. То есть 20 вот здесь равняется полуметрам, 40 здесь равняется метру, естественно. Как вот это определить, я не знаю, потому как здесь максимум 330, ну 330 килограмм при этом уже как бы не ходит в действительности. Посему как бы какой тут коэффициент будет, я не знаю. И каким астрологическим способом считаются вот эти вот калории, я тоже не знаю. Ну и в принципе, да, эта штука работает. Давайте посмотрим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот 10 шагов. Только что мы махнули. Как на слух, как мы слышим, у нас он не шумит больше. Потому как здесь эта пружинка осталась. Эти штучки тоже пооставались. Ну, в принципе, так и все. Всем пока.